платформах и добавляем еще часто кикстартер для социальных проектов. И наша цель номер один, которая уже вырисовалась, я сейчас еще буду поочередно давать цели, это реализовать 5 проектов за первый год существования платформы. Вот наша команда, 4 человека на данный момент, которые full time, с утра до вечера работают в офисе, со всеми вытекающими, соответственно, с и так далее. Конечно, нам бы хотелось экономить бюджетные ну, средства нашей платформы, поэтому у нас есть часть людей, которые согласились работать как волонтеры на бесплатных началах. Цель номер два, как минимум у нас, это выйти на самоокупаемость. Мы же хотим все сделать системно, мы же хотим все сделать так, чтобы оно работало само без влияния каких-то сторонних э, сторонних там. То есть оно не должно зависеть от основателей, скажем так, по-простому. Проект 100% нон-профит, то есть некоммерческий. Никаких денег, которые на платформе э, были собраны, там, допустим вдруг вся Одесса пришла и решила финансировать все проекты и всю платформу. И ни одну копейку команда, основатели не возьмет никто, потому что все эти деньги, они даже если будет избыток, они будут в этой коробочке оставаться на другие проекты. То есть краудфандинговая платформа, есть проекты, собираются деньги, проекты реализуются. Все. Наверное, если бы это был политический проект, мы бы так и закончили. Но мы не настолько наивные ребята. Мы знаем, что все само по себе так не пойдет. Как минимум нужна вот эта вот часть крауд. Ведь фраза краудфандинг, Поэтому нам нужно собрать крауд. Крауд в Одессе – это для нас, так как площадка онлайн, это люди, которые находятся в онлайн. Миллиона одесситов существует в Одессе. 607 тысяч доступов в интернет. Далее мы взяли целевую аудиторию тех, кому от 18 до 40. Наши усилия, которые мы применим к этой целевой аудитории, ЦА, будут, ну, КПД будет намного выше. И мы взяли просто 10%, от этого числа получилось 22 тысячи человек. Цель номер пять. Создать субкультуру в город. Что это значит? Когда 10% из населения придерживаются непоколебимой веры во что-то, вот те, кто у нас сейчас зарегались, там 1500, у них еще нет непоколебимой веры в мой город. Некоторые вообще не заходят туда, даже, вы видели. Но когда будет 10%, то есть 22 тысячи человек, которые непоколебимо верят в мой город, эта идея начнет быть идеей большинства. Вы видите, я специально источник для журналистов написал, то есть все это по честному. И даже слайд вот показал вам в плохом расширении, потому что здесь видно, что под вот красненько это э, ребята, которые имеют э, мнение А, и зелененькое мнение Б. И вот как смотрите, как А начинает быстро расти в Б. Это исследование. Я как бы ему смешно, но это типа исследовали люди. И вот при росте от 10% начинается экспоненциальный рост. Поэтому сейчас абсолютно очевидно, что не будет там сейчас все ходить и делать замечания про сигареты на улице, но когда будет людей из субкультуры «Мой город» 10%, это точно состоится, это доказанный факт. И, наконец, есть кривая инновации Роджерса. Есть как бы концепт, при котором 2,5% людей – это будут новаторы, и вот я очень сильно рассчитываю, наша команда рассчитывает, что это будете вы, в том числе. Вот эти два как и научных подходов дают понимание, что у нас получится выполнить цель номер шесть. Последнюю цель — это поменять менталитет одесситов с «у нас ничего не получится, все плохо» на «мы все делаем сами». Суть в том, что мы хотим собрать на платформе людей, которые и так готовы улучшать Одессу своими руками уже сейчас. Дальше мы хотим сделать так, чтобы они поняли, что они такие не одни. Ну, вы знаете, это ощущение, как бы, что типа, кажется, что всем все равно, ты один. Но, на самом деле не так. Мы сделали возможность поиска. То есть, если ты зарегистрировался, ты можешь искать людей. То есть, ты заходишь в функционал поиска, цифра Т1, вводишь, кого ты ищешь. Если это профессия, пишешь дизайнер. Если это интересы, пишешь дизайн. Ты находишь человека какого-то и добавляешь его в контакты. Ну, это типа как добавить друзья в Фейсбуке. Это все уже работает. Дальше ты можешь ему сразу написать в чат, вот этот чат. Суть в том, что вы можете таким образом собирать людей, которые вам нужны по, по крупицам на этой платформе. И абсолютно каждый из вас, у кого есть какие-то навыки и интересы, вы можете зарегистрироваться, оставить там свои контакты, и вас будет находить, или вы будете находить. У нас есть шесть целей. Они, по-моему, понятны, все очевидно. У нас есть миссия сделать Одессу лучшим городом в Украине. И... Зная нашу миссию, зная наши цели и зная наш концепт, ответьте сами себе на один вопрос. Готовы ли вы стать частью «Мой город»?